первую очередь благодарю всех, которые принимали участие в этом, продвигали этот проект, Верховную Раду, Украину, украинцев, которые собирали подписи по петиции. И, конечно же, хочу так сказать, что это заслуга, в первую очередь, это заслуга чеченского народа, а, и тех воинов наших, героев чеченского народа, которые отдавали свои жизни в борьбе против русских оккупантов за Ичкерию, за идею Ичкерии, за чеченский народ, а также всех наших лидеров, которые отдали свои жизни в борьбе против русских оккупантов. И еще добавлю, и это заслуга тех наших батальонов, которые воюют в Украине против русских оккупантов, начиная с 2014 года, когда началась война. Для нас это исторический момент, исторический шаг. Мы понимаем и осознаем, что это всего лишь начало. Ичкерия полностью не признана Украиной, но мы надеемся, и вот я обращаюсь к власти Украины, к президенту, чтобы они сделали такой шаг. Посмотрите на действия России, как они там признают то Луганск, то Донецк, там и так далее и тому подобное. Вот. Почему бы нам это не сделать? И, конечно же, будет хорошо, если другие страны, наши друзья, тоже последуют примеру Украины. И, ну, как я говорю, это начало, надо еще работать, и мы будем работать со своей стороны тоже. И мы будем работать вместе с украинцами, стоять рядом с вами. Вот. Надеюсь, что в скором будущем Ичкерия будет признана как независимое государство.